Итак, ребят, всем привет! Сегодня меняем сальноблоки рулевой рейки на Мерседесе 211. Вот так вот они выглядят. Их нужно 4 штуки. Вот так они ставятся в рейку с двух сторон. Вот что нам для этого потребуется. По-хорошему вывесить колеса с двух сторон. Вот так вот, чтобы они висели. Вот. Затем в нижней части автомобиля откручиваем 4 болта с гайкой. Вот он раз. Сверху ключиком на 18. Снизу тоже ключик на 18. Здесь также. Вот он уже откручен. Я открутил. Затем сзади раз и 2. Я его тоже уже открутил. Их 4. Снимается защита. И затем уже непосредственно опускается сама рулевая рейка. Сейчас я вам все это покажу. Сейчас я вот этот до конца откручу, и у меня все это дело опустится вниз, и я вам уже покажу непосредственно, как достать и извлечь старые подушки, что с ними вообще произошло. Потому что рейка громыхает, все здесь исправно, без люфтов. Вот, поэтому сейчас я ее откручу и вам уже дальше покажу. Итак, ребят, спереди 2 длинных болта, сзади 2 вот таких коротеньких. Вот я открутил все 4. Все, снимается защита. Вот так вот выглядит. Ее сейчас почищу, чуть-чуть выпрямлю. Вот. А самое главное, вот она рейка. Вот она реечка. Вот они, виновники. Сейчас мы их снимем. Видно, как они уже разбиты все. Вот сейчас будем вытаскивать и уже посмотрим более наглядно. Но видно по ним, что они уже далеко не в хорошем состоянии. Смотрим дальше. Ребят, думал, будут тяжело. Взял отвертку, вот так раскачал и вытащил. Сейчас верхнюю сниму. Оп. Также беру отверточку, туда дальше вставил. А так, чтобы вы видели, вон она стоит. Чуть-чуть можно стукнуть. Но видно, вот как она, выработка здесь, бился он, сальноблок. Вот, поэтому и был стук. Все. Верхний вытащил тоже. Вот он, верхний. Весь тоже изношенный, съеденный. Стоят родные, вон, с вином еще. Так, ну и с другой стороны делаем то же самое. Оп, оп, оп. Все,
Есть. Верхний. Все. Делов 5 минут. Вот теперь можно посмотреть на их состояние. Соответственно, все треснутые. Все уже в нехорошем состоянии. Вот они новые. Все, ну ставятся они то же самое, с двух сторон ставите. Некоторые ребята делают болтами, стягивают, они заходят. Вот, но сейчас я там все помою, обезжирю и уже поставлю, покажу, как собрать. Все подготовлено, обезжирено. Берется сайлентблок новый. Здесь есть пазик, он вам покажет, как ставить. Вот оно в направлении. И все. Сайлентблок на месте. Вот так он ставится. То есть ничего сложного нету. Берем. Все. И он на месте. Вот он на месте, сайлентблок. Вот паз в паз попал. Затем берем следующий. Вот он следующий. Также здесь есть паз. Да, новенький заходит, не то что старый выходил. Ну чуть-чуть его вот. Все, он на месте. После того, как поставили верхние, нижние, камера туда, конечно, не подлазит, поэтому пальцем нащупал, они сюда же смотрят, в эту же сторону. Также берем, видим направляющую, заводим ее в посадочное отверстие, и все, и она на месте. Через деревяшечку можно чуть прижать, но, ребят, когда вы будете болтами стягивать, все это встанет на свое место. Он ее затянет туда, на посадочное свое место. Поэтому не переживайте. А так ничего сложного нету. Вот она ставится элементарно. Вот паз. Ставится и все. Все. Я думаю, можно и мыльным ее раствором. Ну нет, вот я так поставил, вообще без проблем. Все, сейчас наживлю рейку, покажу, как это делается дальше. Процесс сборки. После того, как наживили, вот она, гайка здесь держим. Все, в принципе, доступно и удобно. Ключиком на 17 держим гайку здесь, трещоткой крутим здесь. Вот. Затем также подлазим сюда, вот она, гайка, держим. Ключом на 17 крутим здесь, 2 ключа на 17. Также здесь и здесь. Защиту я выпрямил, поставил. Вот, ничего не цепляет, не задевает. Вот, напомню, меняли сайлентблоки рулевой рейки. Вот так вот выглядят они.
с одной стороны. Вот так вот с другой стороны. Вот так они стоят. И с этой стороны через них болт проходит и притягивает. Вот. Были ужасные щелчки при проезде по неровностям. Вот. Фолье пластину я менял, это не помогло. И в итоге оказалось уничтоженные сальноблоки. Вот они. Вот, поэтому делов час всего это заняло. Вывесить колеса. И все, сейчас все прикручиваем. 4 болта прикручиваем с гайкой. И на этом все. Ребят, после замены сальноблоков рулевой рейки, вот сейчас прокатился по городу и еду непосредственно. Больше звуков от стыков нету, как были раньше щелчки. На этом все. Всем пока.